Короче, да, всем привет. Дорогие друзья, с вами я, Иксель. И сегодня я иду с моим папой сжечь костер. Да. Короче, на велосипеде. Многие видели вот такие вот чистые кристаллы. Я хочу, пока папа не видит, я специально оторвался. Надо пока... Ух, я просто сейчас драпу жесткого дал. Не, прошлое видео было реально жестко. Короче, я сейчас положу это в какое-нибудь укромное место. Именно перед кучей. Ну, в кучу. Вот. У меня там сейчас покажу. Такая инструкция осталась. Вот этой жидкости. И там еще немножко этих. Ну как, обычных. Ну, заготовок. Короче. Уже самой станции нету. Меня развели на эту штуку. Виноград. А я вот не знаю. Ой, блин. Оу. Эх, сейчас. Надо ее куда-нибудь так поглубже-то просунуть. Опа! О, все! Найсова! Найсова! Вы представляете, какую я сейчас, боль чувствую, а? Я просто сейчас лбом наткнулся. Ну, что сказать? Сказать можно только одно. Лохсатый левел. Блин. Не знаю, слышно вам или нет. Ой, это мы тут пахали. Господи. Это из того, что мы с папой будем костер жечь, превращается в кто? Стер. Поняли шутку? Типа в тостер. Ну, короче. В то, что я превращается во влог, короче. Я сейчас хожу. Все равно все собрано. Что я могу спокойно ходить. Короче, я ставлю на паузу. И как только папа приходит, я включаюсь. Как говорится, для вас пройдет секунда, а для меня почти что вечность. Сейчас. Короче, все. Папа пришел, папа там палит. Прыг. Опа! Пошло дело! Короче, сейчас после. Опа! Это еще слабенько. Сейчас самая большая куча. Прям уже не терпится. Что там сюрприз оставлю? Так. Вау! Это просто вау! Папа, дай я попробую. А вдруг ты загоришься? Хотя да. Вау, вот я вот тут чувствую тепло, хотя я и вот тут чувствую его, и вот тут, и вот тут до сих пор чувствую. Да, небольшое. Не, ну если прям подойти, то будет жарко. О! Жаль, что от этого жара не прикроешься. Вау! Он сейчас до середины доходит. Там середина почему-то не палится. О, пошло дело. Опа! А там еще с другой стороны не допалено. О, жарко.
Опа, маленькие кучки пошли. Ой, у меня, знаете, как сейчас ухо болит. Кинуть туда картошину. Надо сейчас примерить. Ух, Япон, вот тут мне горячо, как вот такие, я прям почти вот... Я промазал. Попытка номер 2, только картофан найден. Попытка номер 2. Ох, блин. Не докинул. А подходите ближе, соберу. Это камень или это камень? Ну да, выбор был небольшой. Или это был бы камень, или это был бы камень. Опа, там еще куча, но мне сейчас не до них. Сейчас будем разжигать. Это как зажигать, только разжигать. Вауч! Офигенно! Мне нужно просто картофан. Мне нужен картофан. Так, картофан. Папа, ты нигде тут картошки не видишь? Картошка найдена. Будем делать картошку фри. Только не запали. Но... Опа, прям в пекло. Жарко. Ну-ка, тут есть сухая палочка. Я попробую ее туда кинуть. А лучше туда. Вместе с этой штукой. Вместе и с этой. Бежим! Огонь! Огонь! Адская машина пламени! Оно горит! Оно ржевое! Это сейчас так тупо звучало, оно ржевое. О, блин! Вон, вы смотрите, какой дым плотный. О, ухо. У меня все теплое. Особенно лоб болеет. Ёлки-палки! Воу! Ураган! Ураганчик! Ураган из дыма. Вы смотрите, как это красиво. Я попробую это видео отмонтировать. Вот. В две части чисто как кидаешь. И это. Хорошо. Так же еще лучше. Оба! Идем. Изыди! Вещь сатаны по имени Огонь. Так. Опа! Что у меня есть? У меня есть то, чего у меня уже нету. Ну-ка. Гори, ясно. Чтобы не погасло. Что-то как-то не хочет гореть. А ну-ка! О, загорелась! Загорелась вся! Вон жарко, а? Ну-ка! Кто тут? Япон, тут жарко! Не представляете, как мне тут жарко. У меня еще и вспышка почему-то работает. Ух! Знаете, какой тут жар? Неимоверный. Как раз же это хотел же кинуть. Так и не кинул. Потому что нашел еще более крутую. И которая не прицеплена. Вот, отдай, здесь она! Так, а ну отдай. Отдай, я говорю! Все, отдалась. Отдалась в руки второго господину тьмы. Да ну, спень, а! С этой горячей темой. Мне уже блин. Хорошо.
Фу. Мне уже... А? Да? Я знаю. Просто. Фу. Думаю, на этом буду заканчивать. Давайте, а то ролик и так будет долго у меня грузиться. У меня когда грузится, японках лагает. Вы не представляете. У меня лагает, у меня даже не то, что лагает, у меня бомбит. Ну ладно, давайте. Хай, фу, бай.